Всем привет! Приехали на рыбалку за Навагой Ухта 13.02.2022. Располагаемся, время 11 вечера. Расставляемся, палатку, печки будем затапливать. На чай попить после такой дороги. Так что будем ловить Навагу. Ну вот, затапливаем печь вот такими брикетами из опилка. Будем чай греть. И надеюсь, рыбки на ужин поймаем. Жарить будем. Да, в каком-то видео говорил, что хотел сделать экран для печки внизу. Вот. Посмотрите, вот внизу сделал на проволочках. Немножко лучше, как бы отражает, не тает снег, лед-то. Но чувствуется маловат, надо шире все равно. По бокам все равно отдает жар, и снег у печки тает. Решил испробовать для розжига печи жидкость для розжига. До этого разжигал газовой горелкой, но это долго надо жарить пилет, чтобы он схватился, загорелся. Сейчас испробуем этим средством. Не получается что-то. Странно. Жека, что-то это средство не горит. Вот так надо. Я думал, как бензин вспыхнет. Оказывается, надо вот так. Ну все. Сейчас еще подзакидаем. Пусть она томится. Оу. Я печку топлю пока. Печку топлю. Вот, сидим, ветер дует, видите, палатка ходуном ходит. Выбрали погодку для рыбалки. О, рыбка немножко поклевывает. Так, вон какие кабаны. Да, ребята, что хочу рассказать. Добирались до места лунок на снегоходе от деревни Нижнего озера по Буранке. Ну, где-то заняло это у нас час езды на нем. По дороге по такой, что произошло у нас? Ехали, бац, вторые санки отцепились. В итоге раскрутился карабин. Ну ладно, тут смастерили более-менее как, да поехали дальше. Ну ладно. А по итогу вообще у нас рыбалки большие волокуши. Дышва вообще сломалась от такой дороги. Ну, в принципе, буранка как буранка. Она все время такая, с ямами. Ну, в итоге-то, ладно, все, съездили, доехали, нормально. По рыбалке вообще, поначалу я сидел, у меня понемножку поклевывало. А у товарища это
по соседней палатке. Он только там и кричал: оп, какая мамка, оп, трещина. Ну, думаю, дай-ка я к ему загляну. В общем, чего, заглядываю. У него уже там куча навалена. Ну и в чем дело? Я говорю: на что ловишь-то? А он, оказывается, ловит на курицу, филе, на мясо. Никто никак не поможет это вот подумать, да? Ну, я как бы слышал, что на мясо ловят, но думал, что Навага предпочитает скумбрию, креветку. Ну, в итоге он со мной поделился этой курицей. Ну и клев пошел. Поинтереснее стало. Но у него все равно лучше. В итоге что получилось? Я вот поймал вот этот северодвинский кузов красный. Он поймал, можно сказать, 2 мешка. Но у него и удочек в палатке там чуть ли не 10 штук стоит. Жаден. Однако, ну, это шутка. Всем доброе утро. Проснулись. Грею завтрак. Каша рисовая с рушничком. Вот такого формата. Да, пока греется, пойдемте покажу, какая у нас погода прекрасная, чудесная. Я буду просто есть и завтракать. Как некоторые комментарии говорят: видео снимаешь, где только ешь. Рыбу я не пожарил. Для этих целей надо будет брать жену на рыбалку. Так что давайте, до новых встреч. Работай, мерзни, ешь, потей, как говорится.